А что-то похрустывает спереди. Похрустывало что-то тут. Где масло-то? Да у тебя просто подшипник тут полетел. О. Подшипник это, да, там люфт появился небольшой. Маленько стало криво, несоосно, да. Да. Ну и поэтому, конечно, захрустело так сильно-сильно. Масло, конечно, масло оно есть. Прям сейчас там масло, вот оно. Вот оно в тазу. Да, вот там в таз слилось. И вот тут еще налипло по стеночкам. Чуть-чуть. Как покрути за хвостовик. За хвостовик Андрюха говорит, вообще нормально крутится так.